На слуху, на слуху. Мы можем выиграть эту войну? Есть несколько способов и сценариев выигрыша этой войны. Наша проблема заключается в нашем военно-политическом руководстве, которое не хочет, она не хочет проиграть, но и до конца победить не хочет. Они хотят жить в ситуации развала, зарабатывать на этом. И они являются представителями той старой политической элиты, которая должна снести революцию, убрать отсюда, и вывести к власти новых людей. Сейчас происходит очень болезненный процесс трансформации всего общества. А война является только частью этого процесса, к тому, чтобы старых людей поменять на новых людей, которые действительно будут реформировать страну. Основной наш враг это внутренний, а не внешний. С Путиным мы можем справиться даже в том состоянии, в котором мы находимся сейчас. Програма на слуху в ефірі. Я Ольга Ксьон Вітаю вас і запрошую до розмови. Українська армія одна з найсильніших у Європі, але у нас немає достатньо сил для наступу з огляду на оснащення ворога і з огляду на те, що бойові дії відбуваються там, де проживають мирні мешканці. Отже, ситуацію на сході ми обговорюємо сьогодні в нашій студії військовий експерт Олексій Арестович. Здравствуйте, пане Олексію. Здравствуйте. Те, що я щойно перерахувала, це заяви президента Петра Порошенка. Ваша думка з огляду на ваші джерела, на інформацію, яку маєте ви, відрізняється від того, що говорить президент. Ну давайте посмотримо на те, що одне заявлення противоречить другому. Сильніша армія в Європі не може наступати і відвоювати там територію розміром з половину Київської області. Да? Ну как би... надо ставить вопрос шире. Почему вот заявление высшего военно-политического руководства Украины отличается от реальной ситуации на фронте? Ну, скажем, они объединены, в них да. есть да. НАТО. Да. Может, они каждая сильна, но разум вместе... да. Дело не в Сильнейший. Этом, да. Дело в том, что это пиар-заявление, не имеющее никакого отношения к реальному положению дел. У вас иншая информация, иншая <coughs> Безусловно, да. И тут, во-первых, по, по поводу сильнейшей армии в Европе. Мы армия, которая находится в состоянии войны. Такая армия всегда скажем так, в, в лучшем тонусе, чем те люди, которые не воюют сейчас, например, если взять на выбор любую европейскую армию. Но означает ли это, что мы самая сильная армия? Нет, потому что у нас практически нет боевой авиации. А в европейских армиях боевая авиация – основной компонент и основное средство решения всяких задач разнообразных. И так далее, и тому подобное. Все эти браворные передачи техники – это капля в море. Мобилизация по настоящему не проведена. Они мобилизация, мобилизация надо понимать не то, что людей поймали на улице и отправили в армию, там или призвали в инкомат, а это целый огромный комплекс мероприятий, связанных с темой с расконсервацией боевой техники, с постановкой ее на вооружение и так далее. И, и подготовку да. и самих военных. подготовку висковых. самих военных, да, то есть это несколько, это целый большой комплекс мероприятий огромный, которым должен заниматься начальник генерального штаба. Наш начальник генерального штаба торчит на передовой, где ему не место абсолютно. Ілі торчить в Києві підследствиям відповідає на вопроси Пайловайському ну, тільки не займається мобілізацією. Добре, тоді якими повинні бути зараз наші дії? Справді з одного боку, там мирні мешканці, з іншого все таки <кхи> сили ворога справді сильніші. Давайте постав. Давайте поставим, нет, нет. нет. Давайте поставим проблему шире. Чего мы хотим вообще в этой ситуации? Мы хотим контролировать всю территорию мы Украины, хотим боянные, мы, миру мы хотим у нас. Мы хотим военной победы над сепаратистами в Донбассе да? и над россиянами. И восстановление контроля Украины в рамках государственной границы Украины. Об этом речь идет. Ну насамперед, мир щоб не стріляли, так у нас є перемир'я з 9 грудня, і справді, як говорив президент, якщо до перемир'я гинуло 15-20 військових на день, то сьогодні значно менше, тому, але що, справді хочеться щоб вже зовсім не стріляли. От, так? От, ви красива жінка і ви наверняка, мама. Ви ставите вопрос як мама і як жінка. Я не можу так ставити вопрос. Я ставлю як людина, насамперед. Як людина. для мене не є аргументом, щоб менше гибло людей так. в воєнному ділянку. Пощо воєнні так не розсуждають? Воєнні розсуждають іначе. Желательно минимальные потери, и все делается для того, чтобы минимизировать потери среди военных, среди мирных жителей, но целью войны не может быть мир, при котором не стреляют. Целью войны, согласно всей военной теории, является мир лучше, чем довоенный. Только тогда имеет смысл воевать. Я вам расскажу, почему мы не воюем. Мы не воюем. И все это знают. Американские эксперты отмечают, что европейская, что украинская страна не хочет воевать, ленится воевать. Но это касается не солдат, а касается военно-политического руководства. А я вам объясню. Эти люди сформировались в позднем Советском Союзе. И в 90-е нулевые годы это было разграбление, реприватизация страны. Реприватизация. То есть это люди, которые привыкли зарабатывать. Это главная цель их жизни. И зарабатывают они, прежде всего, с чего? С ситуацией распада, когда все плохо падальщики в каком-то смысле, понимаете? То есть они питаются с того, что плохо лежит, плохо вот сгниет, распадается. Они не, не умеют зарабатывать с победы. Поэтому они боятся победы. И если мы внезапно победим, они окажутся, окажутся в очень неприятной ситуации том, что они не умеют с этого зарабатывать и не знают, что с этой победой делать. Они не хотят побеждать. Вот надо очень четко понять, что высшее военно-политическое руководство Украины побеждать не хочет. Ни при каких обстоятельствах. Оно боится победы, оно не хочет, чтобы у них было общество победителей. Потому что общество победителей – это люди, которые поверили в себя и могут задать всякие дурацкие вопросы про коммунальные услуги, про 10, -10 лишних налогов, про ситуацию в стране, куда мы движемся, почему мы не наказаны виновные за Майдан. Но эти вопросы можно поставить и сейчас. <связываем> и можно и поставить. Уже и да, зараз. Но вы поймите, это ставят люди, которые не верят в то, что эти вопросы когда-либо когда-либо будут разрешены. А победители могут, как бы так, они уже привыкли к тому, что вопросы, которые они ставят, решаются. И все-таки, давайте тогда перейдем до, практи... до практичных кроков. С <клес> <Мы> вже... <клес> того, что вы сказали, следует, что Украина должна наступать на борту? Нет, нет, секундочку. Война это очень сложный комплекс явлений. <клес> Смотрите. Например, почему мы проигрываем по скорости? Вообще война это борьба за выигрыш во времени и в пространстве. То есть мы должны, если мы нормально воюем, мы должны постоянно опережать противника во времени и в пространстве, то есть наносить удары раньше и дальше, чем они глубже. Мы этого не делаем. Почему? Одна из самых существенных причин это то, что в России превращает решение принимает один человек, Путин. Есть, а у нас коллективная, коллегиальная система принятия решений. Естественно, мы постоянно проигрываем, потому что один человек. Эта ситуация длится до тех пор, пока. Пока что. Пока не открывается второй фронт. Как только открывается второй фронт в России, например, то что получается? Один и тот же человек должен принимать решения по двум фронтам. И они автоматически начинают проигрывать. Два вопроса. Почему мы не помогаем российской оппозиции? Почему мы не помогаем кавказским аджикидам? А как вы бачите, это все Очень просто. Финансы, оружие. У нас нет достаточно финансов на то, чтобы обеспечить нашу страну, да, да, что, что, реформи... что, что, вы говорите? Им много не надо. Кавказцы, кавказские маджихеды, в отличие от нас, им нужно подкинуть десяток переносно на ракетных комплексов и немножко денег, и они устроят там такую, такую игру. Да. А учитывая, что Южный округ поставляет российские военные, поставляют половину войск у нас, здесь. Они, эти войска, будут вынуждены воевать на Кавказе, они воевать у нас. И очень просто. Ослаб... Вы не уважаете, что вы сейчас говорите речи, которые, скажем, и кавказских У нас один общий враг. Любая война – это обеспечение союзниками. Да? Вот, прежде всего, начинается с того, что мы понимаем, кто наши враги, кто нейтральные, кто союзники. начинается интенсивное взаимодействие с союзниками. Это делают все. Американцы, когда валили Каддафи в Ливии, что они делали? Они брали ливийских моджахедов, воюющих в Афганистане против американцев. Садили их в Военные самолеты перевозили в Ливию те воевали, обеспечивали, обучали, те воевали с Каддафи, потом возвращали их в Афганистан, чтобы они дальше воевали против американцев. Вот это люди воюют. Послушайте, а ось останнім часом дуже много статей на тему хорватского сценария и что с э, чего могла бы заполучить Украина. Давайте объясним зрителю, что такое хорватский так. сценарий. Это Хорватия была, когда распался Союзная Республика Югославия, Хорватия была очень слабой страной в военном отношении, они воевали там кипятком из окон и охотничьими оружиями. Сербская армия их задавила, там была героическая оборона Вукавара, но спустя года при натовских инструкторах армия со сделали такую армию, что провели молниеносную операцию, за три, за три дня вышибли всю эту армию и освободили все, что это самое. Вы верите в такой сценарий на Украине? Украине. Принаймне, це ставится в приклад, не расшифровывая, для, а что делается с мирным для, можешь... для этого, Ольга, нам нужно хорватское руководство. У нас нет хорватского руководства. У нас совсем другие люди в руководстве. Наступать мы не можем, но мы можем и не, не нужно наступать сейчас, потому что по одной простой причине, что санкции западные валят Россию быстрее, чем это могла бы сделать украинская армия. Но нужно интенсивно работать с оппозицией российской, нужно работать с союзниками. А еще такой есть момент замечательный, как нужно просто нормально воевать. Понимаете? Нормально воевать, это что означает? Вот только сейчас начали делать то, что нужно было сделать очень давно. Например, перекрыть всю линию сообщения Донбасса с остальной территорией Украины, оставить там 7, 7 пропускных пунктов. В остальных местах мобильные патрули должны внезапные проверки осуществлять. Смотрите, что мы делаем. Мы выставляем военных на дальность стрельбы. 120-мм миномета. То есть непосредственно в, или там противотанков ракетного комплекса. Непосредственно линия соприкосновения сторон. И военные, находящиеся там, терита, солдаты территориальных бригад, пехотных бригад, там, десантных бригад и так далее, что они делают? Они постоянно находятся под обстрелом. Не воюют, отвечать нельзя. Или там можно, но с, огр с большущими ограничениями, э потому что у нас перемирие. И человек сидит в окопе ему холодно, он постоянно занят черти, чем не, не имеет перспективы, не знает, что, что армия начинает делать? Она начинает разлагаться. А зачем мы подставляем бойцов под удар? Мы же каждый день читаем, один погиб, два погиб под обстрелом, три погиб под обстрелом. Что делают нормальные люди в такой ситуации? Они разъединяются, отходят, оставляют между собой дистанцию 30-40 километров полосу обеспечения, так называемую. Это дистанция, на которой не достреливают даже грады. Правильно? Здесь оборудуют систему мобильных блокпостов, где проверяются мирные жители и грузы, которые проезжают. А в этой полосе обеспечения действует разведывательное подразделение, которое связано с артиллерией и немедленно наводят при попытке противника выдвинуться вперед на него артиллерию. Или там устраивают засады. Получается, что военные не находятся под обстрелом, противник не может выдвинуться вперед, потому что тут же получает по голове. Солдаты не гибнут или гибнут значительно меньше, противник постоянно находится в диком напряжении, потому что мы против него активно действуем. Что делать? наш спецназ. Наш спецназ в основном охраняет генералов, либо артиллерию. Дивите, Крупную зараз группу. вы замалювали совсем меньшую картину, але скажем, если вы вважаете, что так было бы краще, вы же можете надавать свои пропозиции командованию. Кому? Я така Есть такая возможность залучать экспертов нет, нет такой проблемы. Я когда приезжаю на линию фронта, я ползаю там на передовой с компасом и со всем остальным и учу конкретных командиров. Говорю, вот смотри, Вася, по тебе оттуда стреляют, вот азимут, вот карта, вот место, откуда стреляют. Я хожу за линию фронта в качестве разведчика и в с, в с разведывательными подразделениями. я учу людей на месте, здесь, в Киеве, в других местах. Запускаю беспилотники и так далее. А все, что выше командира батальона, ну не выше командира батальона, командира, скажем так, мне удается иногда работать с начальниками секторов. Вот же тут еще питание подготовки. До нас да. зараз у приеднуються... в нас есть на связку, так? Зараз mm -hmm. я уточню. У нас есть на связку Олександр Мартинюк, захисник Донецкого аэропорта, молодший сержант 95-й аэромобильной бригады. Саша, доброго дня вам. День. З новим роком і з прийдешнім різдвом. Дя Спасибо Дякую, Саша, що просто. приєдналися. Ви вже чули частину нашої розмови. А яка ваша думка, що зараз необхідно все-таки робити армії? Чи потрібно наступати і знову ж таки з вашого досвіду по Донецькому аеропорту? Ну, якщо на тему наступлення, то я так слегка прослушав. А, безумно, безумно подобається, то, що чоловік знає, що дійсно говорить. Вот. нейтральная позиция у него, так сказать, и не за тех, и не за тех, а как раз по центру, чтобы все хорошо увидеть. А на тему того, что наступление, то есть в первую очередь нужно проработать, понятное дело, стратегию, это раз, и второе, это то, что неоднократно там, я уже и говорил, и все об этом говорят, то, что нужно просто слегка убрать для начала этот мирный план хотя бы хоть на несколько часов. Потому что по тому, как когда они по нам делали обстрелы, мы давали им ответку, течение 15 минут серьезнейшие ответки они сразу же выходили на нас и говорили, ребята, вы что вы делаете, у нас перемирие. То есть, по сути, за эти 15 минут мы довольно-таки очень много чего им делали плохого. И то есть, если нам убрать это перемирие хотя бы на часа три, аэропорт, пески, в ближайший какой-то район будет защищен полностью уже от них. То есть мы его заберем обратно под свой контроль. То есть если взять даже тему Слатанской и Краматорска, потребовалось всего нам всего несколько часов для того, чтобы они стали полностью под наш контроль. Саша, ну а как же мирные мешканцы? Что с ними роби? Вот одна из причин, ну, почему мы раз... не можем, потому что там есть люди. Ну, если взять Славянск, Краматорск, были же мирные люди? Были. Почему, когда мы забрали Краматорск и Славянск, они точно так же остались дальше мирными и дальше жить там? Наверное, потому что мы знали, куда мы стреляем и зачем мы стреляем. Если взять тему славянской когда а, по нам стреляла артиллерия, танки, ноны, грады, когда они находились в жилых домах, то мы сидели просто, высчитывали координаты, ребята сидели, выжидали момента, когда наконец-то там этот танк нона вылезет из этого здания, чтобы мы могли сделать прицельный прямой удар и не задеть какие-то дома жилые или еще что-то в таком роде. То есть здесь точно так же. Мы все это время ведем Чіткою хорошую тактику ми знаємо, грубо говоря, що ми делаем. То есть просто-напросто нужно так убрать этот мирний план і наконець дати нам действовать. Но Перед этим, звісно, нужно проробити очень хорошу стратегію по тому, щоб лісити не пострадали другие люди. Ну і звісно, останнє питання це питання фаховості підготовки. Ви чули, що говорив Олексій з приводу того, як він співпрацює з військовими. Ваша оцінка, що змінилося протягом останнього часу? За останнього. Я могу сказать только на тему ухудшений. По одной простой причине. Мы, у нас было 8 дней подготовки в Житомире и на полигоне. После этого мы моментально выехали в боевые действия. Это все продолжалось на протяжении 9 месяцев. Мы находимся постоянно где-то на боевых выездах. И постоянно, так сказать, мы готовимся ежедневно. Каждый день у нас что-то новое, и мы к этому привыкаем. Ребята, которые приехали, тоже там 90-й батальон, которые проходили 4,4, порядка 4,5 месяцев, якобы тактику вместе с Майлз, системой Майлз, которая мега-мега просто считается. Они тренировались и так далее, но когда они приехали, грубо говоря, на свое первое боевое задание, то ну, они себя вообще никак не показали. То есть, если учитывать то, что у них буквально на второй день уже было девять двухсотых, но это и так уже дает показатель понятия о том, что смысла нет. И на тему того, что изначально я услышал фразу была практически в начале передачи на тему того, что а, наш президент сказал о том, что после того, как мы вот, сделали мирный план, мы понизили. Вот, мне просто интересно вот это понятие о том, что то есть мы, получается, делаем решение для того, чтобы меньше людей гибло. То есть мы мы не мы не продумываем на тему того, чтобы вообще люди не гибли и, и прекратилось Дякую. все это. Мы просто продумываем О, Тоді у нас було там, 20 мертвих, а зараз у нас 10. О, Саша, нас власно, все. Дякую, дякую, що ви приєдналися. Спасибі, Саша. Це був захисник Донецького аеропорту і молодший сержант 95-ї аеромобільної бригади Олександр Мартинюк. Прибрать мирный план, кажется, Саша, хотя бы на несколько дней. Смотрите, значит, очевидно, что весной будет второй раунд, правильно, вторая серия. То есть никогда стороны не в истории за один за, одну, за один период военных действий не, не навоевывались. То есть и Украина и Россия, особенно Россия, попробуют второй раз наступать. Вот когда подсохнут дороги, когда будет спокойно кататься артиллерия, танки, они пойдут вперед в атаку. Когда удобно будет воевать. Вопрос. Что делают нормальные люди? 65% позиций боевиков, боевиков э, находятся в тех местах и российских военных, где нет мирных жителей. Мы знаем, где они находятся, разведка работает. Мы можем нанести внезапный огневой удар и там, грубо говоря, за, за полчаса решить половину проблем Донбасса. А да? тогда мы будем первыми и сами порушим мирный план, ну, как бы Вопрос такой, готовы ли мы это сделать, когда мы, наша разведка скажет, что они, россияне и террористы, хотят перейти в наступление вот как упреждающий удар готовы мы нанести, я вас уверяю, что мы не нанесем его ни при каких обстоятельствах, потому что такие решения принимает президент и его окружение, они никогда не примут такого решения. То есть они позволят нанести террористам упреждающий удар по нам, погибнет масса украинских военных и мирных жителей, начнется большая бесорубка, тогда мы, конечно, начнем воевать. Как Муженко. По некоторым данным, когда россияне вторглись в Иловайск, они по двум направлениям вторгались на Иловайск и на Луганск. Под Луганском их остановили. Кстати, об этом никто не говорит. А между прочим, там им навешали так, что мама дорогая. Да, их получ... все, все... Вот украинский комплекс жертвы, да, мы, мы поем только о нашей поражении под Иловайском, никто не, не помнит про нашу победу под Луганском. Хотя это было вторжение одновременно. Так вот. По некоторым данным, Женка, чтобы носить удары по российским войскам наступающим, офицерам среднего звена приходилось обманывать начальника генерального штаба и говорить, что это сепаратисты, а не россияне. Он запрещал вывести огонь по россиянам. Но в чем? Давайте посмотрим с оптимистической точки зрения. Например, вот мой товарищ, очень высокопоставленный офицер, непосредственно учащий в боевых действиях и так далее, мой там очень хороший товарищ. Он съездил недавно в Академию НАТО, преподавал там кое-что по нашему АТО. В Германии. Ему там сказали, что вообще мы рассчитывали, что к июлю месяца российские войска завоюют всю правобережную Украину, левобережную. То есть они займут по, по Днепр. Это были официальные военно-политические расчеты НАТО, НАТО из этого исходило. А в результате получилось, что Россия, россияне не завоевали даже территорию Луганской и Донецкой области полностью. Нам нечего бояться России. Жупил того, что украинская армия не способна сражаться со страшным российским врагом, это э, такая пропагандистская установка очень плохого пошиба, и она существует только для того, что наш президент и его окружение не хотят иметь общество победителей и править победителем. Ну, а сам... Украинская армия прямо сейчас, понятно, что это мобилизованные крестьяне, понятно, что там куча ошибок, что это не является профессиональной армией, что у меня волосы дыбом встают, когда я смотрю, как, что там происходит на этом, на, этой, на этом фронте и так далее, и так далее. Я могу пример повести. Вот э, выехал кочующий миномет, вражеский, и работают по нашим позициям. Появляются первые ранены. И начинает, начинается наведение наших средств на, на этот кочующий миномет. Я там был в том месте, где он работает. Я туда ходил с разведкой. Я говорю, вот здесь они находятся, показываю по карте. Звонят, грубо говоря, выходят на связь с командиром блокпоста, он дает тот же азимут, то есть, грубо говоря, то же направление, и точно получается, что оттуда, там по дальности, по сумме признаков. Что делает начальник разведки, работающий с начальником артиллерии? Они сначала наносят на карту положение этого миномета, Потом нет, плохо получилось, значок, они его стирают, в это время он продолжает работать, появляется новый раненый, опять красиво наносят его на карту, потом переписывает эти данные, координаты, офицер другой, помощник его, на листочек А4, идет по коридору в комнату артиллеристов, чтобы дать этот листочек, и они стрельнули туда, дали команду. Попутно встречает приятеля, останавливается с ним, перебрасывается несколькими словами. Потом встречает командующего сектором, тот, тот ему задает вопросы, и пока он доходит, цикл от обнаружил до поразил, там растягивается от 45 минут до полутора часов. Вы все это бачили? Да, я собственно. в этом участвую непосредственно. Я говорю, я, а я засекал, вот mm. так стою и смотрю, интересно, говорю, понимаете? И говорю, а что вы делаете, ребята? Почему нельзя сразу стрельнуть? Тут еще в методах да, Конечно. В Я говорю, почему нельзя сразу нанести огневое поражение, поразить этот кочущий миномет, да? прекратить его обстрел, чтобы у нас раненые погибшие не появлялись и так далее. То есть нормальная боевая работа. А потом нанести на карту этот значок. А так нельзя. Мы же привыкли на учениях командовать. Понимаете, а на учениях сначала красиво рисуется, потом где-то в теории осуществляется. Опять же, карта боевой документ. Когда его спросят, если, не дай бог, мирные жители попадут под обстрел там, хотя там их в помине нет, то получается, что его спросят, на каком основании была велась стрельба, и он скажет, что а у меня был значок. То есть там воюют перестраховщики в основной своей массе. В основной своей массе. Потому что наши офицеры были воспитаны как перестраховщики. С 2001 года в, Укра... в, Украинской... в Украине разрушена система военного образования. Вот я закончил в 1998 году Одесский институт свободных войск, общего факультет. И нас еще воспитывали, как офицеров, способных принимать самостоятельные решения, способных действовать в отрыве от главных сил, способных действовать, когда нет связи с начальством, то есть сами сами определять и по принципу единоначального, командовать подчиненными самому и готовить за все, отвечать и так далее. А потом все было развалено. И современные даже кадровые военные, это очень далеки от того, какими они должны быть. Но у нас же я первое запитание. Алло. Добрый день. Я хочу коротко. Первое да, ну, да. запитание. Как вы ставитесь до того, чтобы у нас руководил военными действиями Анатолий Гриценко, первое, второе? Э, есть у нас зрадники на Иловайском, я чула по радио, что это подставили всю нашу армию, как вы до этого ставитесь? <связать> Давайте дякую. коротко отвечу. Первое, я не считаю Анатолия Гриценко, я с ним лично знаком, самостоятельной фигурой, человеком, способным волевые решения. Гриценко-Горбачев, вот он, риторика очень воинственная, а когда она доходит до принятия решения, он как бы начинает плыть и таять. Что касается Иловайска, то лица изв... наш президент поломался на Иловайске. Вот я немножко надеялся на Порошенко до Иловайска, но когда Иловайск произошел, а там было очевидно преступное скажем так, преступная, как минимум преступная халатность со стороны президента, и как максимум это откровенная, да, откровенный саботаж, повлекший массовые людские жертвы со стороны начальника генерального штаба, командующего сектором и так далее, и так далее. То есть это преступление, за которое в нормальных странах срывают погоны и вешают на центральной площади для, и, и в назидание потомков. Но президента был выбор, либо э, раздел, наказать виновных и самому уйти от ответственности, поменять начальника генерального штаба, там, часть военного руководства, либо разделить с ними ответственность. Он предпочел разделить ответственность кровь и жертв по Далавайскому на руках нашего президента и будет находиться там вечно понимаете начальник генерального штаба сотни погибших при том что украинская разведка что вы понимали за две недели дала российский замысел операции, маршруты выдвижения, вторжения, и какие части будут окружать от это, этой Лавайской, что и Лавайская это огромная ловушка, и туда заманивают. Все это было проигнорировано. Когда 23-го перешли границу, и все доложили службы, все, все от пограничников до МВД и э, Министерства обороны доложили, что российские войска перешли границу, интенсивно движутся в сторону Лавайской, там продвигаются Луганска и так далее. У нас в это время проводился аппарат, они обмывали звезды, пили и поднимали здравицу. Войска, да, те, те части, которые могли бы остановить, они про, не, проигнорировали мнение Генерал полковника Воробьева, замначальника Генерального штаба, который блестящий военный специалист, которому армия верит, и так далее, который предлагал очень действенные, простые меры для того, чтобы Лавайск не случился. Ничего не было сделано 10 суток в прямом эфире. Вот 10 дней Иловайская трагедия Артвача убивали сотни, сотни там, я не хочу сказать, лучших сынов Украины, сотни добровольцев и сотни военных, которые там находились. 10 дней ничего не делалось. После чего Порошенко, например, заявляет на пресс-конференции о том, что за Иловайск мы отомстили, что рейд там, совершила 79-95-я бригада, совершила героический рейд и убила сотни врагов. На самом деле этот рейд был за две недели. 95-ї бригади і нікакого не має. Олексій, на жаль, да. мусимо завершувати нашу програму. Що поробиш напередодні Різдва? мусили говорити про війну, про те, як перемогти, тому що всі, всі чекаємо на мир. А все-таки все після такої складної важкої розмови. Ми <кхм> проходимо дуже важкий період реформування реформировання стран, переділки країни. Революція ж не прекратилася. Задачі революції не рішені. Люба революція очень болезненний процес перестройки. Ми на самом деле не йдемо по самому художньому сценарію. могло быть гораздо хуже. Вот новость заключается в том, две приятные новости, что мы не идем по самому худшему сценарию, второе, что мы обязательно победим. Вопрос только в степени сдержек. Хотелось бы, чтобы этих сдержек было поменьше. Дякую за разговор. Это был Алексей Арестович, військовий эксперт. Выпуск провела Ольга Ксенц. И с предыдущим Рездвом вас. До встречи. На слуху. На слуху.